воды дай. Убийцу Глеба арестовали. Ты слышала? Слышала. Весь город только об этом и говорит. Я знаю, только мне трудно об этом слышать. Так ты не знаешь, кто это? Мужик какой-то. Да не какой-то. Это Власов. Власов? Да. Отец пацана, который бегал за тобой. Алексея. Отец Алексея? Да. Этого не может быть. Оказывается, может. Надо же. Герой, моряк. Вот так взял и убил человека. Я от ничего не знала. Я сам был в шоке, когда узнал. Спасибо, что сказал. Мы тебя понимаем, Алиса, и сочувствуем. Глеб не только тебе братом был, он нам всем братом был. И другом. Да. Настоящим другом. Мне его очень не хватает. Я не представляю себе, как буду жить без него дальше. Ты не думай, что одна осталась. Мы тебя в обиду не дадим. Спасибо, ребят. Только Глеба это не вернет. Если бы этот недоносок в наших руках оказался, мы бы его на куски порвали. На ремни бы порезали. Мы тебе помогать будем. И защищать, как Глеб защищал бы. Я говорил ему, не связывайся с этой семейкой. Пацан тут жив-здоров ходит. А Глеб наш... Мы этому Лешеньке на километр к тебе запретим приближаться. Пожалеет, что на свет родился. Не трогайте его. Я сама с ним разберусь. У тебя хватило наглости явиться? Пожалуйста, Алис, выслушай меня. Пошел к черту. Убирайся. Или я сейчас охрану вызову. Слушай, мой отец невиновен. Убирайся вон отсюда, я сказала. Я просто хочу, чтобы ты знала. Мой отец, он не убивал Глеба. Так ты вздумал его защищать? Я тебя ненавижу. И папочку твоего ненавижу, и все твое семейство. Как ты можешь так говорить? Я могу. Ты же никого не знаешь. Да вы все одинаковые. Посмотри на себя. Да ты ногтя Глеба не стоишь. Я со всей душой. Ах, ах, ах. Он со всей душой. Да кому ты нужен со своей тухлой душой? Послушай. Мне правда очень жаль. Тебе жаль? Да ты ненавидел Глеба. И не смей говорить о Глебе. Если бы не ты, он был бы жив. Алиса. Он был бы жив! Уходи.